Добрый вечер. На ТНВ новости в студии Альбина Слугараева. И вот о чем расскажем сегодня. Не детская жестокость. Кого бьют в основном? Ну, кто там задолжал, кто там что-то не сделал, вот таких. Кадры дерзкого нападения на школьника увидел Сергей Хайдаров. Его работа – подвиг. То, что он сделал для нашего хоккея, сложно переоценить. Зиннатулла Белялетдинов ушел с поста тренера Акбарса. Почему болельщики считают это потерей и с чем связано его решение, узнавал Рамиль Шайдуллин. Десятки соглашений и партнерства с бизнесменами из Китая. Приятно, что это уже не первый проект республики. С международного инвестиционного форума ТОСЭР. Слават Мухаммадулян. Эпохальные трофеи. Данную технику у нас, получается, захватили в городе Пальмира. Через что в Сирии пришлось пройти российским военным, узнал Дмитрий Аренин. Детская жестокость или 11 на 1. В Казани группа подростков избила 17-летнего сверстника. Сцена жестокого нападения попала в объектив камеры наблюдения. Пострадавшего госпитализировали с многочисленными ушибами. Заведено уголовное дело. Прокуратура инициирует передачу дела в Следственный комитет. Сергей Хайдаров о резонансном для республики случае. Это видео родители со вчерашнего вечера получают на телефон. На кадрах толпа молодых людей нападает на своего сверстника. 11 на 1. Все попадает в объектив камеры видеонаблюдения. Только увидели сегодня по WhatsApp, если что. Вот сегодня тоже в шоке, конечно, в шоке. Естественно, вопиющий. Очень даже. Не дай бог никому. Сегодня выяснилось, все произошло пару дней назад. Между 171 и 174 школами. Пострадавшего тогда госпитализировали. Как сегодня сообщили в Минздраве, подросток выписан домой для наблюдения по месту жительства. В МВД говорят, нападавших нашли. Подростки в возрасте 15 и 16 лет для выяснения обстоятельств были доставлены в отдел полиции. Как пояснили несовершеннолетние, с пострадавшим у них произошел словесный конфликт, в ходе которого они нанесли ему многочисленные удары по разным частям тела. После этого скрылись в неизвестном направлении. Прокуратура намерена передать дело в Следственный комитет. В ходе проверки надзорное ведомство даст правовую оценку действиям должностных лиц органов системы профилактики правонарушений несовершеннолетних. При наличии оснований будут приняты меры прокурорского реагирования. Можно играть в футбол, можно играть в баскетбол, да в конце концов можно вот так вот подтягиваться на турниках. В общем, способов занять себя у современных школьников предостаточно. Только вот почему в последнее время они все чаще выплескивают свою энергию абсолютно не туда и превращают ее в жестокость и агрессию. Мы спросили у депутатов и общественников. Это все от незанятости. То есть если ребенок на 100% занят во внеучебное время, спортивная секция, музыкальная школа, какой-то кружок по интересам, у него не будет ни времени, ни сил, ни желания для того, чтобы вот так вот сбиваться в стайки. Только воспитание можно этого. И ребят надо спорт, силы забирать у него на баскетболе, на волейболе, на боксе, на футболе, а не так, чтобы они вот на улице бегали и пинали других. Полномоченная по правам ребенка уже призвала принять меры. Безусловно, данный случай требует серьезного и всестороннего изучения, выработки и принятия профилактических мер системного характера по всем образовательным организациям в целях предотвращения подобных случаев. Теперь решение за правоохранителями. Сергей Хайдаров, Ленар Гинатуллин, Игорь Романов, Нияз Рахман, Ильшат Мухаметов, ТНВ Казань. К другим новостям. Эпохальный уход. Зиннатулла Белялетдинов прощается с Акбарсом. Один из старожилов не только российского, но и мирового хоккея, Железный Билл, как его с любовью прозвали болельщики, был у руля барсов 14 лет. Тем не менее, объявление о его собственном решении для многих стало полной неожиданностью. Рамиль Шайдуллин узнал мотивы отставки. Победа, как она ощущается? Радость? На фото первый в истории Кубок Гагарина. Тогда, в 2009-м, его завоевал Акбарс. Зарипов, Хетунен, Кампанен, как и всегда, в клубе сильнейшие хоккеисты. Сезон за сезоном их сыгранности добивался тренер Зиннатулла Хайдарович. Как его с уважением зовут игроки и болельщики. Я никогда не забуду, была года 2 назад, была игра в Сочи. Акбарс проиграл. И проиграл, скажем так, по делу. Но Зиннатулла Хайдар сказал, что это самое, он даже признал, что да, была ужасная игра. Ребята, извините, болельщики, мы справимся на следующую игру. Арабелла Вафина, самая юная болельщица команды, была на матчах даже в утробе матери. Вчера, листая с ней новости об Акбарсе, узнала печальное: любимый тренер уходит. Для нас это был как гром среди ясного неба.
И первое, что она сказала: мама, я расстроилась. Эта новость, подобно пуле, облетела все спортивные и новостные сайты. Билл объявил об уходе после 14 лет руководства. Но что Зиннатулла уходит, это очень жаль. Он бы мог еще, да, он есть еще повод проходиться. В этот же день с легендарным тренером встретился Рустам Минниханов. В беседе президент выразил сожаление и поблагодарил его за становление Ак-Барса как сильнейшего клуба в стране. Ваше имя навсегда будет вписано в историю хоккейного клуба «Ак-Барс». Здесь надо поступать правильно и по совести. Если ты чувствуешь, что не хватает чего-то, лучше, значит, дать себе паузу, дать возможность вздохнуть, набраться новых сил, новых эмоций и дальше посмотрим, что будет дальше. Реакции на решение тренера Ак-Барса посыпались сразу. Сначала тренер московского «Динамо» назвал его как минимум неожиданным. Затем и комментатор Леонид Вайсфельд заметил: Зиннатулла Хайдарович еще в силах тренировать. Это тренер, я думаю, мирового масштаба. Это уровень Анатолия Владимировича Тарасова, Аркадия Ивановича Чернышова, Юрия Ивановича Моисеева. То, что он сделал для нашего хоккея, сложно переоценить. Просто сложно переоценить. Он добыл все, что можно, все медали, все регалии. Во главе с Зиннатуллой Белялетдиновым Ак-Барс трижды выигрывал Кубок Гагарина, четырежды первенство страны, Кубок Европы, Кубок континента. И известно, что легендарный тренер все же останется с клубом на должности почетного президента его академии. Рамиль Шайдуллин, Азат Самигуллин, Вадим Илларионов, ТНВ, Казань. Обладатель Кубка Гагарина практически ушел в День космонавтики. Этот день отмечают во всем мире. Рустам Минниханов в своем инстаграме разместил ролик об эпохе космических полетов. Только за прошлый год к звездам слетали более 500 человек. Он сказал: поехали. Он взмахнул рукой, словно вдоль по Питерской пронесся над землей. С Днем космонавтики татарстанцев поздравил Алексей Песошин. Весомый вклад в освоение космоса, в создание новых технологий внесли конструкторские бюро и НИИ республики. Наш земляк, астронавт Сергей Рыжиков, удостоен звания Героя России. Он совершил самый длительный полет на МКС. Позвольте выразить всем, чей повседневный труд связан с освоением космоса, искреннюю благодарность за преданность своей профессии, говорится в поздравлении премьера. Итак, 58 лет назад Юрий Гагарин за 108 минут обогнул земной шар на корабле «Восток». «Поехали», сказали сегодня жители Кировского и Московского районов Казани и вышли на космический субботник. Убирались именно столько минут, сколько Гагарин пробыл в невесомости. Поехали! С их двора ракета не взлетала, но именно они живут на улице, названной в честь первого покорителя космоса. На часах 9:07, на уборку 108 минут. Субботник 12 апреля. И знаменитое «Поехали» из уст каждого. Алия Аминова с дочкой Римой привычный режим прогулки заменили активным трудом. Жить на Гагарина, говорят, честь. А тут еще и новую детскую площадку обещают. С каждым годом двор все лучше, чище. И очень обрадовал нас тот факт, что будет строиться площадка. У меня маленькая племяшка есть, который очень активный ребенок. Мы с ней в этом дворе иногда гуляем, ей очень нравится. Поэтому решила помочь. Помогали жителям и школьники, а мы решили спросить, что знают про День космонавтики и о Гагарине. Гагарин полетел в космос первый раз, сказал слова великие «поехали». Дал всему миру показать, что Советский Союз способен на многое и что он непобедим. Первый полетел в космос. У меня улица так называется, Гагарин. За 108 минут землю не обогнули, а вот улица Юрия Гагарина стала чище. 14 КАМАЗов мусора собрали 300 добровольцев. Он сказал «поехали», он взмахнул рукой. Ровно 58 лет назад Юрий Гагарин показал всю красоту и хрупкость нашей планеты с космоса. Субботник лишь повод сделать ее еще чище. А весенняя погода этому только способствует. Он сказал «поехали», он взмахнул рукой, словно вдоль по Питерской пронесся над землей. Алия Хайрудинова, Андрей Сентальцев, ТНВ, Казань. Планы космические, инвестиции реальные. Нижнекамск сегодня в центре внимания бизнеса. Здесь открылся Международный инвестфорум. Главная тема – развитие ТАСЭРов. Участвует более 700 делегатов, в том числе из-за рубежа. Об экономическом прорыве в Закамье Салават Мухаммадуллин. Тайди, нажимаем!
Это запуск первого в России производства стали с тиснением и покраской. Компоненты, например, используют для выпуска бытовой техники. Поставки на заводы в Алабугу, регионы и страны СНГ. Это якорная компания нового индустриального парка «Пионер». Здесь планируют принять 16 компаний. Главный инвестор – китайские партнеры. Мы избалованы нефтяниками, нефтехимиками. Если почти под миллиард небольшие инвестиции, то да. Но на самом деле это большие инвестиции. Тем более, что это, наверное, они же часть машиностроения, 700 миллионов, это большие инвестиции. И они не собираются останавливаться. Новое производство – это и новые рабочие места. Андрей трудится на новом предприятии электромонтером. Говорит, пришел за карьерным ростом. Впервые меня тут, почему меня устроился, потому что меня тут завлекло за будущим, за ростом компании. Сейчас у территории опережающего социально-экономического развития Нижнекамска 8 резидентов. Все они работают в промышленных и индустриальных парках. Задача до конца этого года увеличить это число в 2 раза. И все это ради того, чтобы через 8 лет в Нижнекамске появилось больше 2000 рабочих мест. Как раз ради этого сегодня в Нижнекамске инвестиционный форум ТОСЭР. На выставке татарстанские предприятия. Наши продукции замещаем импортные поставщиков. Это Германия, Италия, Корея. В пленарном заседании инвестиционного форума говорят о развитии ТОСЭРов. Почему стоит выбрать Татарстан и как стать резидентом? Ответы на вопросы есть. В итоге миллионные контракты. Итоги этого форума – это, во-первых, то, что у нас работает в Татарстане команда единомышленников. Мы эту площадку использовали и для встречи с субъектами Российской Федерации, где тоже есть такой же режим, потому что у нас есть похожие проблемы, например, по инженерной инфраструктуре. Бонус. Нижнекамск и китайская провинция Сычуань, Цаохуэй стали побратимами, а это дополнительные инвестиции. Салават Ухмадуллин, Ренат Сафин, ТНВ, Нижнекамск. Как остаться в правовом поле, работая на себя? Сегодня в Челнах прошла масштабная встреча с самозанятыми. Формат «Бизнес и власть» – откровенный разговор. Напомним, с этого года республика стала одной из 4 регионов, где начали тестировать новый налоговый режим. Какие вопросы есть у челнинских предпринимателей? Ленар Гинатуллин. Я сразу же зарегистрировался в качестве самозанятого. Челнинец Дамир Фахрудинов более 15 лет работает таксистом. Как только начались разговоры о статусе самозанятого, понял – дело стоящее и можно обойтись без посредников. Промежуточному агенту платил 5% таксопарку за связь, за услуги. Сейчас в Челнах число самозанятых перевалило за 1000. Это 8-я часть от их общего числа по Татарстану. Как стало ясно из встречи с властями, для людей остается неясным, кто может стать самозанятым. Единственный предел 2 400 000 в год. Не можешь перепродавать и не можешь нанимать наемных сотрудников. Ну, по сути, все. Но вот зарегистрировался я, да? А дальше что? Как сегодня объяснили, суть не только в сборе налогов, а в легализации труда, и что значительно облегчит возникающие споры. Вы пришли, вам заплатили 10 000 рублей. Другое дело, что потом человек, который которому вы оказывали услугу, недоволен и подал на вас жалобу. Вот потом вопрос возникает, как разбираться и так далее. На встрече были вопросы и к руководству «Автограда». Спрашивали, что власти могут сделать, чтобы условия для малых бизнесменов в городе стали лучше. Я хочу, чтобы вы создавали чуток получше условия для предпринимательства. Я вас приглашаю в совет, вместе поработаем, посмотрим, что и чуток можно поменять. В целом сошлись во мнении, людям нужно лучше разъяснить все тонкости самозанятости. Отметим, что в России таким статусом обзавелись в основном таксисты, репетиторы и те, кто сдает квартиры. Ленар Гинатуллин, Дмитрий Аринин, Ильшат Аюпов, Рамиль Закиев, ТНВ, Набережные Челны. Это новости на ТНВ, далее в программе. Отказ в приеме на работу и нарушение при начислении отпускных. Нам необходимо обратиться в суд. Горячая линия по трудовым вопросам. Что беспокоит жителей, узнал Рамиль Галиулян. Эпохальные трофеи. Данную технику у нас, получается, захватили в городе Пальмира. Через что в Сирии пришлось пройти российским военным, узнал Дмитрий Аринин. Сегодня на Нижнекамск-нефтехимии заработала новая установка по выпуску бензола. Теперь объем производства существенно вырастет, и завод не будет его покупать на стороне. Что это даст экономике республики? Какие еще планы у компании на этот год? И как завершили прошлый, говорили сегодня на собрании акционеров предприятия.
На вид сложной конструкции из паутины труб на площадке работают две новые печи пиролиза. Построили их в рамках программы модернизации и наращивания мощности производства. Исторический момент. Это уже запускают новую установку по выпуску бензола. Теперь объемы производства вырастет в разы, и завод сможет полностью отказаться от его приобретения на стороне. Это яркий, наглядный пример, как умеет работать Нижнекамскнефтехим. Слаженно, четко. Производственные мощности будут расти и дальше. Об этом сообщили на годовом собрании акционеров. Планы грандиозные. Строительство нового комплекса мощностью 600 тысяч тонн этилена в год. Начато базовое проектирование и разработка проектной документации. Размещены первые заказы на оборудование длительного срока изготовления. Это колонны, реактора, компрессоры. В ноябре на строительной площадке начались инженерно-изыскательские работы. За минувший год компания на защиту экологии направила 1,5 миллиарда рублей. На финишной прямой второй этап реконструкции очистных идут пусконаладочные работы. Отметили на собрании и другие социальные направления в работе Нижнекамскнефтехима. Особое внимание уделяют развитию социального блока, что важно. В отчетном году были введены 5 новых домов для работников предприятия. В систематическом основе проводится обучение сотрудников. Предприятия активно участвуют в проводимых в республике благотворительных, спортивных и культурных проектах. Планируют и дальше вкладывать в устойчивое развитие. Впереди только рост. Рабочие планы не ниже, чем в прошлом году. Альбина Слугараева, Анастасия Шакирова, Рафаэль Ракипов, ТНВ, Нижнекамск. Не берут на работу из-за давней судимости, дискриминации людей предпенсионного возраста и нарушения при начислении отпускных. Сегодня в аппарате уполномоченного по правам человека работала горячая линия по трудовым вопросам. Самые острые проблемы услышал Рамиль Галиуллин. Хотел устроиться на другое место работы. Первый звонок на горячую линию из Челнов. Татарстанец пытался устроиться на новую работу. Заполнил анкету, прошел собеседование. Но из-за судимости его не взяли. Смотрите, вам необходимо обратиться в суд по вопросу дискриминации при приеме на работу. Живет она 6 лет у меня. Пенсионерка из Чистополя рассказывает, за ней ухаживает девушка с особенностями развития, оформлена как соцработник. Но женщина боится, что после того, как ее не станет, девушка не сможет найти более оплачиваемую работу. Проблему обещали решить к лету. Если ей оформится инвалидность, то в этом случае она будет получать инвалидность, а потом уже по линии Министерства труда и социальной защиты Республики Татарстан существует целевая такая программа по трудоустройству инвалидов. Тема горячей линии – защита трудовых прав населения. Звонки принимают в аппарате уполномоченного по правам человека. На телефоне сотрудники Госинспекции труда и Федерации профсоюзов. За первые 3 часа 30 обращений. Это и вопросы отпусков, и режима работы, и проблемы сокращения на рабочем месте. Кроме того, вот один из вопросов – это трудоустройство мигрантов. Во многих случаях это связано просто с правовой неграмотностью представителей работодателя. Еще одну горячую линию по защите прав трудящихся проведут в понедельник, 15 апреля. А во вторник в аппарате уполномоченного по правам человека пройдет круглый стол, на который соберутся представители различных ведомств. Они обсудят основные вопросы нарушения трудового и пенсионного законодательства. Рамиль Галиуллин, Алмаз Зейдинов, ТНВ, Казань. Сегодня депутаты Госсовета добавили полномочия уполномоченной по правам ребенка. Теперь она сможет судиться с властями за права малышей. Детали в интернет-газете «Реальное время». После гонок по пустынному Дакару включился в гонку предвыборную. Сегодня свою заявку на участие в предварительных выборах в депутаты Госсовета подал руководитель команды «КамАЗ-мастер» Владимир Чагин. На участие в праймере заявились больше 60 кандидатов, для чего гонщик КамАЗа решил сменить синюю форму на костюм. Перед любой гонкой я волнуюсь, я думаю, что и как каждый человек. Своего волнения Владимир Чагин не скрывает. Оно и понятно. В политике прославленный татарстанский гонщик и капитан КамАЗа – новичок. Если раньше он гонял по барханам на многотонниках, то сегодня врывается в предвыборную гонку. Нам Владимир Чагин признался, для него символично принять этот вызов в год 50-летия КамАЗа. Я всю жизнь работаю на КамАЗе, живу всю жизнь на Набережных Челнах и хорошо знаком с этой темой изготовления, разработки изготовления техники и представляю не только людей спорта, но и людей труда.
Предвыборная гонка начинается с заявления. Каждый кандидат приносит пакет документов. Там ничего особенного. Паспорт, диплом об образовании, справка с работы и справка об отсутствии судимости. Если, предположим, они приходили к нам без оригиналов, были такие случаи, то мы просто не принимали документы. У Владимира Чагина с документами порядок. С этого момента он может официально за себя агитировать. Предварительное голосование состоится 26 мая. До этого времени кандидаты должны выполнить некоторые условия. Обязательно вы должны принять участие в 2 дебатах. Это требование нашего предварительного голосования. Эти ступеньки еще увидят ноги многих кандидатов. На данный момент свою заявку оставил 61 кандидат, ну а всего их ожидается больше сотни. Причем возраст абсолютно разный. Самому молодому, как нам удалось выяснить, 23 года. Сергей Хайдаров, Игорь Романов, ТНВ, Казань. Уже через неделю определят победителей первого тура конкурса «Айда на ТНВ». Напомним, до 19 апреля любой желающий может стать участником конкурса. Победители финалистов ожидают не только грант на высшее образование, но и возможность стать членом большой команды нашего телеканала. Сегодня мы встретились с родителями тех, кто уже стал счастливым обладателем гранта ТНВ и получил свою путевку в жизнь. Теперь они студенты и будущие профессиональные журналисты. Такой успех редко возможен без родительской поддержки. Мы думали, что, наверное, на платный все-таки придется поступать. И очень удачно подвернулся вот этот грант, и мы выиграли, очень рады, конечно. Если ребенок сама хочет, мечты сбываются. Она и сама рада, и мы тоже рады. Алия у нас очень умная, трудолюбивая, старательная. Она всегда добивается своего. Наши маленькие коллеги Шаян ТВ с этого дня тоже в космосе. Теперь канал можно смотреть в пакете Триколор в любой точке планеты. Для Шаян ТВ число 12 символичное. Детский канал на татарском языке начал работу 12 ноября, а сегодня, 12 апреля, в Казани на улице Горького открылась и новая телестудия. И это, конечно же, нас не может не мотивировать, и это дает нам новые силы, дает нам новую энергию, и, конечно же, это в это же время очень большая ответственность, чему мы и будем соответствовать. Сирийский перелом доехал до Казани. Сегодня в столицу приехал специальный эшелон «Выставка трофейного вооружения и техники, захваченного в ходе военной операции в Сирии». Здесь от танков до сабель. Какой вклад внесли татарстанцы в борьбу с терроризмом, расскажет Дмитрий Аринин. Террористы, получается, испугались попросту, все побросали, и технику, и оружие, и все, что можно. Эти броневики и танки, как рассказывают военные, вернувшиеся из Сирии, они захватили, освобождая Пальмиру. В боях за этот город погиб казанский артиллерист Марат Ахмедшин. Наш земляк, капитан Ахмедшин, выполняя свой долг, погиб смертью храбрых, был представлен к званию Героя Российской Федерации. И других очень много ребят, которые участвовали в этих операциях. Точные цифры военные не называют, но не скрывают. Нашим войскам противостояли боевики, вооруженные техникой из десятков стран мира, от тяжелых танков до сабель. Наша одна из немногих стран, которая не на словах, а на деле борется с международным терроризмом и практически иной раз ценой жизни наших граждан. По официальным данным, за 3 года в Сирии погибли 112 российских военных. Помимо Марата Ахмедшина сообщалось о гибели еще 3 татарстанцев. Житель Зеленодольска Дмитрий Маркелов подорвался на растяжке. Руслан Басиров и Дмитрий Пятимиров разбились при крушении самолета Ан-26. Масштаб картины разрушений словами передать невозможно. А самое страшное, что количество и площадь кладбищ увеличилось в сотни раз. Война была страшной, рассказывает жительница Казани Полина Кулагина. Женщина жила у родственников в Сирии, когда там только начались боевые действия. Если бы не решение волевое нашего руководства вмешаться в эту войну, я точно знаю, что моей сестры и моих племянников не было бы в живых вообще. Посмотреть на трофеи и узнать лучше о сирийской войне пришли 1000 человек. Это очень классно, можно, если ее можно назвать выставка, потому что здесь реально агрегаты военных действий. У них очень интересные истории, которые мы слушали. Впечатляет, и что можно прикоснуться, это все увидеть. Как говорили раньше, кто с мечом пришел, тот от меча и погибнет. Эшелон с сирийскими трофеями пробыл в Казани 4 часа. Всего за 2 месяца выставка становится на 61 станции в разных частях страны. Дмитрий Аринин, Вадим Маларионов, ТНВ, Казань. Еще больше новостей в наших соцсетях, ВКонтакте и Инстаграм. Вечерний эфир продолжит программа «Вызов 112». А сейчас прогноз погоды. До свидания.
Здравствуйте. Выходные будут пасмурными и дождливыми. О погоде после небольшой информации. Вам нужен шкаф-купе. Качественный, недорогой и по вашим размерам. Данил Мастер исполнит ваше желание. Успейте заказать со скидкой 20%. Danil-master.rf. Телефон 2 167 166. По данным сервиса Яндекс.Погода, на юго-востоке в Бугульме, Бавлы, Азнакаево переменная облачность, тут до 14 градусов выше нуля. На северо-востоке, Нижнекамске, Набережных Челнах, Елабуге днем всего 7 градусов. Будет облачно, местами дождь. На севере Татарстана, Мензелинске, Агрызе, Менделеевске температуры понизились до 3 градусов тепла. Облачная погода, местами с дождем. На северо-западе, в Арске, в Кукмаре, Балтаси также всего 3 градуса. Пасмурная погода, местами с дождем. Для юго-запада 13 апреля будет облачно. Синоптики обещают дождь и плюс 5. В центральных районах, в Чистополе, Альметьевске, Мамадыше также пасмурно, но днем тут без осадков и 8 градусов тепла. В последующие дни температуры станут еще ниже, осадков станет меньше. Бесценные дары природы, максимальный комфорт и гармония. Санаторий Бакирова – это эффективные лечебно-оздоровительные процедуры. Также уникальные программы по лечению мужских и женских заболеваний и специальные скидки для членов профсоюзов. Бакирова – курорт родного края. Лечитесь на здоровье. Удивительно комфортный, уютный, целебный, очень вкусный. Санаторий для всей семьи. Бакирова. Наш санаторий. В Казани будет пасмурно, днем пройдет дождь. Дневные температуры плюс 4, плюс 6. Ветер северо-восточный, порывистый. Атмосферное давление 757 миллиметров ртутного столба. Влажность воздуха 79%. Ожидается магнитная буря. Берегите свое здоровье. О погоде все. В студии была Лейла Латыпова. Увидимся на ТНВ.